yeah В 1999 году Металлика сыграла два концерта подряд, на самом-то деле. Это был там пятница-суббота какая-то, там дата, их было две. Mm -hmm. Они сыграли 21 песню, каждая из которых там длится от там, 5 минут до 10. То есть, если даже все зрители, которые сегодня заполнят этот зал, захотят послушать концерт полноценно, они все равно большинство не высидят, просто потому что это 3 часа. Ну и мы решили не портить людям слух, настроение и уши, а сыграть меньше. И вот. Вот такая у нас политика. Mm -hmm. Ну, нечего здесь говорить. Бывают хорошие музыканты, бывают не очень хорошие оркестры. Не хочется упоминать плохие и приводить в пример хорошие. Могу только сказать, что сегодняшний оркестр пока что радует, по крайней мере. То есть не знаю, что может произойти впоследствии, но в данный момент все было хорошо. Вот. То есть Чернигов порадовал. На наших концертах мы видим как вот таких вот маленьких детей, так и вот таких вот старых дедов, простите, которые вот так вот стоят и колбасятся вместе с маленькими детьми, с молодежью, с такими же какими вот такими вот пацанами и с дяденьками в костюмах. это абсолютно разноплановая, абсолютно для широченной массы людей музыкой, поэтому я думаю, она будет только развиваться, и людей будет приходиться больше. you <laughs>